Сегодня мы будем думать. Метель, маньяк, сбегать, да? То есть сегодня мы будем сбегать от маньяка за вот четкого пацана по имени Алан. Сегодня работа немного затянулась. Сегодня работа и мне пришлось затянулась. возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Заперто. Заперто отмычечка. Нужно Открываем. выбираться отсюда. Молоток. Очень близко. Ничего нет. Ага. Все, понял. Оба, ключ. Нет, нет. Да это не я, тебе показалось. Так. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ну, он, я думаю, не заметит. Мы всего-то разбили, блядь, ключ. То есть, разбили окошко, в котором лежал ключ. Поэтому, я думаю, он не заметит. Почему на 7 секундах он заходит, я не понимаю. Или не заходит. О, зашел. А? Так, погоди-ка. Да жду я, весь в ожидании. Что-то здесь не так. Да не, все в порядке, чувак. Видимо, Я чё, пиздеть буду? Все, спасибо. Так. Изолента. Я уже был на этом моменте, поэтому знаю, что надо делать. Надо нажать сюда. Так, посмотреть. Пароль север, запад, восток, юг. Стоп, блять, а откуда тут пароль? Ебать, Макс знает пароль. Который будет, причем через дохуя времени. Так, ветер северный. Север там. Блять. Забыл пароль. Север, запад, восток, юг. Север. А где у нас запад, восток, юг? Так, 5, 4, 8, 7. Пробуем. 5, 4, 8, 7. Войти. Дверь открыть. Пойдем смотреть, что там есть. У нас тут есть что-то интересное. А может и, собственно, нет. Я оторопел от таких непонятных штук. Палка! Заебись, у меня есть палка. А что дальше? А дальше я ничего не могу найти. И открыть. Что мне делать? Так. Я календарь переверну. И снова 3 сентября.
Все, тут больше ничего нет. Что мне делать? Где что-нибудь? Ключ, вот как, не, я не понимаю. Мне нужен ключ. Чтобы взять ключ, мне нужно... Мне нужно что-нибудь, а здесь ничего нет. Ключ. Для ключа мне нужна ручка. А ручка у нас лежит где-то явно в другом месте. Снова непонятки, блин. Это пиздец. Что делать с этим? Где вот найти мне что-нибудь, какую-нибудь деталь? Что вообще я тут делаю? Выпустите меня! Я не могу водичку включить. К стене болтом. Понятно. Что мне это дает? Это мне не дает ничего. У меня есть палка. О! Я могу закрыть дверь. И что это дает? Точно, я же могу сделать так. Включить вот здесь. Нажать на лифт. Нет, нет. Потом выключить вот здесь. Выключить вот здесь. Сесть обратно. Закрыть. Все, он ничего не увидит. Блядь, я дверь не закрыл. Срань господня. Я не успею, да? Ну, что сказать? Ну, что сказать? Ебал твою мать, как говорится. Погоди-ка. Да, я жду, давай. Давай, кто открыл дверь? Давай. Да ты слепой, блядь, дверь открыта, ёб твою мать. Кто открыл дверь в ванную? Ну, я еблан, забыл закрыть, блядь. Думал, заебись будет, все. Нет. За что? Я уж, блядь, какой раз я это прохожу? О, боже мой. Так, открывай. Отпиливаем. Надежно заперто. Чё, только отмычка? Насрать. Что-то новое появилось у нас? Что у нас есть? Ничего не появилось. Откроем дверь. Дверь открыть. Шкафы, у вас что-нибудь появилось? Да ну что делать дальше? Ничего нет. И тут ничего нет. Ну, значит, будем его бесить. Так, сначала дверь закрыть, лифт включить. Нет. Это погасить. Погасить. Дверь закрыл. Все закрыл. Садимся. Все, ждем. Может, рано или поздно ему это надоест. И он возьмет и даст мне какой-нибудь инструмент. Так, погоди. Жду, весь в ожидании. Что-то здесь не так. Да не, все в порядке, я тебе отвечаю. Видимо, пока. Че мне, я буду тебя наебывать? Так, и что мне это дало? Ничего. Это мне ничего не дало. Что? Вот где найти что-нибудь? Что-нибудь есть? Нет.
Вообще ничего не понятно. Но очень интересно. Давайте еще раз его взбесим. Лифт включить. Блядь, нет питания. Включить. Черт. Согласен. Какого черта? Давай-ка на. Интересно, что же ты сейчас скажешь? Прям вот не знаю, не понимаю вообще, почему так. Давай, входи ко мне уже. Входи и скажи, что я еблан. Что я что-то забыл. Так, погоди-ка. Ну? Что-то здесь... Да все нормально. Ну я же говорил. Блять, ты мне что-нибудь принесешь сегодня или нет? Открыть дверь. Что? Вот где мне что-нибудь? Точно! Черт. Согласен. Даже не черт, я бы сказал, какого хуя? Кто-то, блядь, тут шумит. Сейчас, блядь. Так, ладно, я, пожалуй, лучше сяду. Я не успею уже забрать ключ. Ура! Я куда-нибудь залезу сейчас. Я же смогу отодвинуть раковину. Крутяк. А что мне это даст? Так, погоди-ка. Да еще нормально, заебал. Третий раз заходишь. Что-то здесь не так. Все, пиздуй уже, давай, блядь, заходи тут, блядь, нарушает мое личное пространство. Забираем ключ. Забываем про дверь. Нажимаем сюда. Открываем дверь. Бьемся рукой об ебаную клавиатуру. Отвертка! Это же просто круто. Я продвинулся. Плоскогубцы. Чик. Открываем. Монтировка. Сливаем водичку. Закрываем дверки. Берем кирку. Идем сюда. Тут была палка, я помню. Собираем. Майнкрафт. Теперь ложим календарь. У нас есть кирка, которой нам нужно, видимо, сломать вот эту стенку. Да я не уверен. Черт. Что это за шум? Это какой-то шум. Берем дверь, закрыть. Выходим. Садимся, закрываем за собой. По-моему, что-то мне не хватает. Я, конечно, не уверен. О! Вот то, чего мне не хватало. Спасибо, чувак. А поесть будет, нет? Может, поесть? Чё-то ты, блядь, как-то... Погоди-ка. Чуть там достану? Нет. Да всё пиздуй, уже все нормально. Здесь не так. Я уверен, что все так. Кто включил панель управления? Блять! Да ну нет, ну не надо, ну не надо, ну не... Ай, пиздец. Снова седая ночь. И только ей доверяю я. Так. Порядок действий. Открыть дверь. Закрыть панель. Нажать сюда. Открыть лифт. Включить Чёрт. лифт. Нажать вот так. Зачем-то запереть дверь, чтобы у меня... Да хватило я времени заперел сбежать. уже. Привет, нечеткий пацик.
Ждем. Блять, этот пендехо сейчас вернется. Лифт не так далеко, я успею. Я успею, да? Ну я же успею. Нет, ты пошел в пизду, понял? Заходи, заходи, нажимай. Нужен рычаг, нажать вниз. Пока, пиздюк. А, нога, нахуй, все. Черт возьми! Сам ты черт. Все, нас не догонят. Я куда-то в помойку спускаюсь. Нас не догонят. Будь ты проклят! За что? Ты меня, блядь, украл. И я еще и будь проклят. А ну пошел в пизду. Опа-на. Паутинка. Блядь. Я не могу. Мне нечем. Прости, подруга. Походу будешь тоже нечеткой. Ура! Я сбежал от маньяка. Все, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь или не подписывайтесь. Жмите там что-нибудь. Пока.